Всю ночь кричали петухи, пишея мимо тагали, как будто новые стихи, закрыв глаза, читали. И было что-то в крике том, от едкой той кручины, когда, согнувшись, ходят в дом, стыдясь себя мужчины. И был тот крик далек-далек, и падал так же мимо, как гладят, глядя в потолок, чужих и нелюбимых. Когда ласкать уже не в мочь, и отказаться трудно, и потому всю ночь не наступало утро.